Здравствуйте, дорогие подписчики и гости моего канала. С вами Любовь. Мы продолжаем смотреть те темы, которые вас интересуют. Сегодня смотрим «Стучит, гремит, на пороге стоит». Итак, я надеюсь, что вы не будете никого конкретного загадывать. Посмотрим, что стучит, то есть что на отдалении, что буквально гремит, вот-вот произойдет, и что стоит на пороге буквально вот с минуты на минуту или вот уже на подходе, да? То есть на разном расстоянии события. Готовы. Благодарю всех, кто уже подписался, всех, кто еще подпишется. И огромная благодарность тем, кто оставляет обратную связь. Это ваша благодарность за мою работу. Для меня она очень важна и ценна. Благодарю всех, кто пишет комментарии, как у вас проигрывается расклад. Я их все читаю. Мне действительно это очень важно, очень интересно. Итак, поехали. В ближайшее время то, что у вас пойдет, какое развитие в жизни. Да, то есть здесь стучит. Мне показывают рабочие какие-то вопросы, рабочие какие-то процессы. То, где вы добиваетесь своего мастерства, то, где вы зарабатываете финансы. Здесь вы ждете каких-то поступлений. Вполне возможно, что ждете какую-то премию и дополнительный заработок. Может быть, ждете какого-то грандиозного прямо заказа или вот больших финансовых поступлений хочется. Вы прямо ждете этого, оттачиваете свое мастерство, готовитесь, вкладываетесь именно по этому поводу. Здесь финансов, конечно же, не хватает. Вы как только заработали что-то, вкладываете в развитие своей деятельности. У кого как это, опять же, отыграется, но вы вкладываете в дальнейшее, кто-то в учебу, кто-то в какие-то инструменты, либо в какие-то активы дальнейшие. То есть здесь вы ждете своего шанса на развитие, на какое-то новое движение. У вас есть идеи на эту тему. И вот здесь вам придется отправиться в новое. Придется отправиться в новое, причем со страхом, но идти вперед. Да, страшно, да, непонятно, получится, не получится, выгорит, не выгорит. То есть вы ждете прямо, затаив дыхание, сложится, не сложится, вот тот шанс, который вы ждете. Получится у вас этот шанс получить или нет? Даст вам Вселенная такую возможность или нет? Вы сомневаетесь, переживаете, но в принципе говорят, что эта возможность будет. Здесь высшие силы вам говорят, что мы дадим тебе шанс, главное, чтобы у тебя хватило мастерства, умения, возможностей этим шансом воспользоваться, этот шанс взять. Насколько готов к реализации этого шанса, будет зависеть от тебя и ни от кого больше. То есть здесь шанс высшие силы дают. Я, говорит, тебе подготовил, все, ты только должна воспользоваться или должен воспользоваться. Да? Здесь есть момент, когда какое-то предложение может поступить от мужчины, от руководителя, от вышестоящего человека, либо от человека более взрослого. Но тут проходит и руководитель, и какой-то стабильный человек, да, может быть и друг, но знакомый, еще как-то. Но здесь вот именно подчеркивается статус человека. Здесь стабильный, надежный. Но смотрите, насколько он... Угу. А как дальше проиграется, здесь мне карты закрывают. Но факт остается фактом. Больше здесь, говорят, добавить нечего. Обратите внимание на те предложения, которые вам даются. Постарайтесь проверять полностью всю информацию по тем предложениям, которые вам будут сделаны. То есть не полагайтесь на знакомство, не полагайтесь на какие-то обещания, которые только на словах. Постарайтесь здесь документально подтверждать информацию, заключать договора с подписью, даже если это близкие знакомые люди.
Вот эти вот моменты здесь должны быть. Вот такая информация была, да, которая стучит. Что на более близком расстоянии, да, то есть что будет раньше с вами. Вот здесь гремит то, что здесь вы много работаете с интернетом, вполне возможно, что постоянно в руках телефон, постоянно вы в переписке, в каких-то планах, мечтах. Вполне возможно, кто-то здесь строит новые отношения, но через интернет. Вполне возможно, что это сайт знакомств. И здесь к вам может по шуту проявляется не особенно серьезно, проявляется человек. Да, здесь вот именно легкость, непринужденность. Здесь интернет, опять же, пространство, контакты с другими городами, другими странами на расстоянии. И вот здесь опять же карта сайта знакомств, почему бы и да. То есть именно интернет, иллюзии, может соцсети, может еще что-то. Но вот здесь вы горите желанием построить новые отношения, создать новые отношения. Вы активируете свою энергию именно вот на этом плане. У тех, у кого отношения уже есть, и никто ничего не ищет. Вот здесь пройдет расклад все-таки общий, поэтому читать можно, опять же, да, для разных людей по-разному. Здесь, если вы в паре, в браке и никаких вот этих поисков у вас сейчас на данный момент нет. Здесь вы строите планы, вы мечтаете, как проведете ближайшее время. Здесь огромное желание, кипучая энергия, как украсить дом. Здесь, может быть, выбираете, опять же, товары, подарки для детей на расстоянии, по интернету. Здесь тоже это может быть. Вы строите планы, как будут проходить ваши праздничные события. Здесь, если есть дети, да, то есть здесь мы уже смотрим, что для них что-то может приобрести. Потому что королева жезлов, она реализована не только в социуме, но и в семье. Она активна во всех отношениях. Здесь действительно планирование праздников, даже если у вас нет детей пока, да, и здесь вопрос об этом не стоит. Здесь вы планируете встречи, возможно, приходится заниматься организацией корпоратива, так тоже может проиграться. Здесь вы действительно занимаетесь приятными хлопотами, но приходится поискать для того, чтобы получить достойное, то, что вам действительно хочется. Здесь вполне возможно встречи со специалистами. Здесь обсуждение каких-то деталей. Здесь это все может проиграться. Если мы говорим про отношения, которые вы выбираете, да, здесь могут быть встречи, свидания, демонстрация собственной ценности, что я только для серьезных отношений, которые будут меня согревать, которые дадут мне стабильность, надежность и вот такое вот состояние королевы Пентаклей. Вот здесь вот так. То есть здесь вы новые отношения ищете, да, и, собственно говоря, выбираете, что мое, что не мое, надо мне это или нет. То есть никого близко не подпускаете, пока просто встречаетесь и транслируете, что бы вы хотели. Выбираете именно того, с кем можно пойти в долгую. Вот такая история. Событие это само. Угу. Для тех, кто ищет отношения, сразу скажу, что вот здесь грядет король Пентаклевый, который будет себя транслировать как вашу пару. Здесь могут отыграться земные знаки зодиака, девы, тельцы, козероги. Но, кстати, больше козероги, я бы сказала. Но при этом важный момент
сильным притяжением. Здесь вы почувствуете, что вы связаны. Здесь карта дьявола, карта кармических отношений, когда вы чуть ли не в прошлых жизнях встречались. Здесь притяжение, соответствие именно и духовное, и физическое. Здесь очень легко впасть в зависимость друг от друга. Привязка может быть нешуточная, поэтому будьте внимательны и осторожны. Не неситесь сломя голову, хотя в принципе вполне возможно, что это новое знакомство поменяет вашу жизнь. Вполне возможно, что именно с этим человеком вы наконец-то научитесь чувствовать радость в жизни, спокойствие за свое материальное положение и не будете дергаться, где заработать денег, сколько, как и зачем. Здесь человек, который берет ответственность в материальном плане полностью на себя и избавляет вас от необходимости решать какие-то финансовые вопросы. Он не будет запрещать вам собственную реализацию. Пожалуйста, делайте то, что вам нравится, занимайтесь теми моментами, да, которые вам нравятся, вы можете зарабатывать, но о хлебе насущном, о каких-то базовых потребностях с ним задумываться не придется. То есть все базовые потребности по умолчанию он, как мужчина, берет на себя. Все остальное, пожалуйста, делайте, как вам нравится. Вот такой момент, да, гремит уже буквально где-то скоро. Вы знаете этого человека сейчас. Если вы этого человека знаете, то у вас с ним конфликтная ситуация, где вы делите пальму первенства и никак не можете договориться. Здесь споры, ссоры, здесь возможный был уход именно из-за того, что вы не нашли общего языка и не получается, да, как-то прервано общение именно из-за невозможности поддерживать общение. Вот так. И здесь опять же может проиграться, что очень серьезный страх конкуренции, зависимость от того, что вы можете в любой момент покинуть, оставить и уйти в другие отношения. Здесь это тоже может быть. На перспективу, да, здесь может быть семья, может быть свадьба, развитие спокойное, стабильное. Это здесь все, да, может проиграться. То есть у большинства это человек, которого вы уже знаете, но не обязательно у всех. А здесь допуск, то, что это новый человек, вполне возможно. Эта информация там тоже сразу шла. Итак, на пороге стоит, вот буквально вот-вот-вот событие. Ну, тяжело вам сейчас. Ну, вот тяжело. А что тяжело? Развитие тяжело, двигаться тяжело, ехать куда-то нужно вполне возможно, автомобиль приобретать. Необходимо ехать, здесь сильное притяжение, необходимо развивать отношения, какой-то прорыв совершать. То есть здесь безумное притяжение и разбитое сердце по этому поводу. Здесь очень тяжело. Здесь сердце разбито не просто так, здесь действительно тяжелые какие-то отношения, которые развивать невозможно. И отказаться от них тоже невозможно, потому что по аркану сила оно действительно важно. Здесь сильное притяжение друг к другу. Здесь люди прикипели, здесь страсть, здесь влюбленность, здесь магическое прямо такое притяжение. По-другому не скажу. Здесь нужен какой-то прорыв, здесь нужно движение, здесь нужны перспективы. Но есть трудности и препятствия, которые пока непреодолимы. Здесь вот эта сила притяжения, она заставляет трудности какие-то преодолевать, потому что здесь влюбленный мужчина, он уже стоит на пороге. Да, и сразу показывает: ты моя любимая женщина. Здесь любые ссоры, конфликты я могу преодолеть и решить все вопросы. Либо он жаждет именно встречи в доме, либо уже планирует
приобретения собственного дома именно для семьи. Я все смогу, я все сделаю, я буду решать все вот эти вот вопросы. Ну, конечно, да, тут чувство прямо через край человека плющит. Кстати, у кого-то может проиграться именно на Новый год проявление. То есть король кубков будет на перспективу, говорят, король будет преодолевать препятствия, король кубков, и к своей любимой королеве кубков на Новый год, да, будет делать все возможное, проявляться и дарить свои чувства, свою любовь здесь, открывать свои, да, эмоции в вашу сторону. Здесь пара с сильным притяжением, но на данный момент, на сегодняшний день, это тяжесть, это вот то, что на пороге стоит, это тяжело. Тяжело сделать движение, прорыв, как-то изменить ситуацию, потому что вот именно вот движение у нас не получается. Это разбитое сердце, потому что этого движения невозможно совершить, да, здесь конфликты. Внутренние конфликты, физические, фактические, какие-то ограничения, сложности, все что угодно. Но вот здесь никак. Именно это вот сейчас на пороге. А на перспективу, да, вот тут может быть развитие. Благодарю всех, кто досмотрел расклад до конца. Напишите, как у вас отыгралось, что вы думаете по этому поводу. Ставьте лайки, предлагайте новые темы для общих раскладов. До новых встреч. Пока-пока.